Пришла купить Нори, контурную карту. Сейчас вам покажу. Но на книжном рынке основная часть магазинчиков, контейнеров просто закрыта. Ну все. Ну, как бы открыто несколько штук. Сейчас посмотрим, удастся нам купить. Вот здесь есть, здесь очередь. И еще немного вот там есть. Очень грустно, честно говоря. Если я не куплю, то как она будет заниматься? Так, я купила. Вот так вот это выглядит. 8 класс. Контурні карти. Украина у світі. Природа. Населення. Ну, у нас атлас есть. А здесь они будут контурные карты чертить по географии. Мы тоже так делали. Слава богу, купила. И стоит это недорого. Но и я выполнила задание дочери. Присела на 5 минут передохнуть. Сейчас побегу. Мне еще нужно купить хлеб, зайти в аптеку за лекарствами. В общем, слава богу, что купила вот это. Вот я очень рада, потому что мы продолжаем жить, дети продолжают учиться, заниматься. Нужно покупать тетради. Кто-то там думал когда-то, писала мне, если вы занимаетесь онлайн, зачем вам тетради? Все то же самое, только онлайн обучение. Детки будут рисовать на географии контурные карты. Задания все точно такие же, как и были, когда дети ходили в школу. Взрослые продолжают работать. Совсем маленькие детки, кто не ходит в садик, те, конечно же, на домашнем обучении, но все равно мы стараемся сделать жизнь детей по максимуму позитивной, разнообразной. Вот так вот как-то проходит. Одна женщина мне написала: зачем вы родили ребенка в войну? Мне прям захотелось ответить. Слушайте, как символично. Слышите? В церкви колокола. И едет еще скорая помощь, сирена. Это не просто так, вот так вот происходит, да, как только я сказала. Так вот, зачем же рождаются дети в войну, да? Мне кажется, написала женщина, которая, не совсем понимает, что происходит. Я не знаю, как это расценивать, как издевку. Война, дело в том, что может прийти на любую землю, в любую страну и постучаться в любую дверь. Поэтому как можно такое писать, зачем вы родили ребенка в войну? Дети рождались в любые войны. И в Великую Отечественную рождались дети. И перед этим рождались дети и в войны, и в революции. Мне очень хочется, чтобы все детки, которые сейчас живут, все дожили до мира. Все остались здоровенькими, обязательно живыми и жили уже под мирным небом. Ну а кто не понимает, что ребенок — это, наверное, самое большое счастье, которое только есть в этом мире. И невозможно подгадать, это же не какой-то, я не знаю, инкубатор, когда рожать детей, когда не рожать. И, честно говоря, удивительно мне. Странно, я даже не знаю, что еще могу ответить. Возможно, бесполезно что-то говорить, все и так все прекрасно понимают. Никогда нельзя зарекаться от войны. Никогда и никому. И я никогда никому не пожелаю, несмотря на то, что мне пишут люди. Никогда никому не желаю ничего в ответ подобного. Просто желаю остаться, быть добрее, всегда говорю. Нужно быть добрее и оставаться человеком. Друзья, всем хорошего, доброго, тихого вечера. Сладких снов, кто будет смотреть это видео перед сном. И не забывайте, что все войны заканчиваются миром. Сейчас будет сюжет об одном известном художнике. Не переключайтесь. Не забывайте поставить видео лайк и подписаться на канал.
Недавно я снимала ролик о Наталье Гончаровой, художнице, авангардистке. И были такие комментарии, почему же я не показывала украинских художников. Ну, наверное, люди не смотрели все мои видео, потому что я неоднократно показывала и украинских художников. И вот сейчас мне захотелось показать Пимоненко. Это киевский художник, который родился и умер в Киеве. Пимоненко «Нарис про життя і творчість». Заметьте, книга напечатана в Киеве в 1957 году и на украинской мове. Здесь очень маленький тираж, 2800 экземпляров, поэтому это такая, можно сказать, редкость. Вот он сам, Микола Пимоненко. У него очень достойные картины. Здесь есть что показать. Я вам сейчас, мы его биографию читать не будем. Я вам покажу уже репродукции его картин. Портрет батька. Вот его. Это его отец. Тоже портрет батька. Гальорка. Святочне гадання, 1988 рік. Афанасій Іванович і Хавронія Нікіфоровна, 1889 рік. Видите, как тень изображена у Афанасия Ивановича. Вот. Жниця, 1889 рік. Жалко, что они, конечно, не в цвете многие, потому что вот эта вот работа, она вообще в оригинале идет в цвете. Весілля у Київській губернії, 1891 рік. Свати. Это, конечно, сильная картина. Не жартуй. Мне вообще нравятся его работы. Они наполнены, они такие жизненные. У них столько эмоций. Очень часто в его работах можно проследить жизнь народа в те времена. Жертва фанатизма, 1899 год. Да уж. Самосуд. 1900. Это этюд к самосуду. Вырезка. Или, может быть, здесь была, наверное, суперобложка у этой книги, а это уже вырезали с суперобложки. Мне так почему-то кажется. В общем, продавщица полотна. Это уже такие типы пошли. Селян, крестьян. Это интересно. Я такое очень люблю. Я очень люблю в фарфоре это, ну и, естественно, в живописи. Также ярмарок, 1904 рік. Вышло солнышко, может быть, вам будет отсвечивать, простите. Просто все снимаю, когда у меня получается какая-то свободная минутка. На річці, 1905 рік. Перед грозою. Суперники. Збирання сіна на Україні, 1907 рік. Ну, видите, я же говорю, в основном жизнь крестьян, селян.
Он запечатлел, конечно, жизнь такой, какая она была в те годы. Гопак, 1909 рік. Костюмы можно проследить по его работам. Суперниці. Видите, дві дівчини, і між ними стоїть парубок. Парубок один, а дівчини дві. Тому і суперниці. Ну, вот и все. Кому понравилось, не забываем поставить лайк под видео и подписаться на канал. Мне будет приятно.